Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мне хотелось бы продолжить ту часть, которую я начал недавно. Это зал славы великих инвесторов, или Hall of Fame, как мы уже говорили. И мы уже осветили несколько таких вот великих людей, и таких как Богл, таких как Уоррен Баффет. И мне бы сейчас хотелось продолжить изучать этих удивительных людей, потому что чем больше я смотрю этот материал, тем больше я углубляюсь в это изучение, тем больше меня это увлекает. Я стараюсь проникнуть пониманием того, как они мыслят, как они делают, что они делают. И мне это очень серьезно и существенно помогает в моей непосредственной деятельности, в моей активности для того, чтобы управлять активами, которые сейчас находятся под управлением нашей компании. Это все очень полезно, все очень здорово, и поэтому я сейчас хочу пригласить вас в очередное турне по залам славы великих инвесторов. Итак, Hall of Fame, часть 2. В качестве очередного участника зала славы мне бы сейчас хотелось рассмотреть знаменитого инвестора. Его, к сожалению, сейчас уже нет в живых. Зовут его Филипп Фишер. Филипп Фишер родился в 1907 году в Сан-Франциско, штат Калифорния. Умер он в 2004 году. Ключевые позиции, которые он занимал, это были позиции в компании Fisher & Company. Филипп Фишер начал свою карьеру в далеком 1928 году. Тогда он бросил Стэнфордскую школу бизнеса, чтобы устроиться аналитиком по ценным бумагам в англо-лондонском банке в Сан-Франциско. В 1931 году Фишер основал свою собственную фирму по управлению денежными средствами. Называлась эта фирма Fisher & Company, и он очень долго, и, собственно говоря, это была единственная серьезная компания, в которой он проработал, но он ее и прославил. Он управлял делами компании до самого своего ухода из нее в 1999 году, и ушел он просто на пенсию в возрасте 91 год. Те, с кем я часто разговаривал, вы, наверное, слышали, что самые выдающиеся результаты зачастую приносят люди, которые находятся в возрасте старше 80 лет. И для них такие люди, как я, там 60-65 лет, это просто пацаны, это просто молодые люди. За почти 70 лет работы в Fisher & Company Фишер разработал и реализовал стиль роста через фондовое инвестирование. Но мы с вами говорили уже, что разные инвесторы применяют разные стили, этим они славятся, и зачастую они разрабатывают свои собственные стили, которые они продвигают. Фишер специализировался на инновационных и ориентированных на технологии компаниях, практикующих глубокие исследования и очень серьезные технологические разработки. Сегодня современной аналогией для этой области является технологический сектор, который нам известен и под который заточено очень много таких фондов, как ETF и так далее. И следует помнить, что Фишер начал этим заниматься, хотя до появления Силиконовой долины оставалось еще 5 десятилетий. Но Фишер уже тогда начал практиковать подход инвестиций в высокие технологии. Фишер был сторонником долгосрочного инвестирования, предпочитая покупать выдающиеся компании в те периоды, когда их цены снижались. И несмотря на свое исключительное мастерство в качестве инвестора, Фишер большей частью времени оставался замкнутым, нелюдимым, он не выходил на публику, и люди редко его встречали где-то вот за пределами своего бизнеса. Но популярность от этого его не снижалась, и он по-прежнему оставался очень известным и популярным.
Какова же инвестиционная философия Фишера? За 70 лет управления капиталом Фишер добился звездного рекорда, который базируется на его вере в силу хорошо управляемых, высококачественных акциях роста и его приверженности долгосрочным инвестициям. И одной из самых известных инвестиций Фишера была компания Motorola. Он ее купил в 1955 году и держал ее до самого конца своей жизни. Фишер ввел в обиход знаменитый список 15 пунктов, которые нужно искать в обыкновенных акциях. Небольшая ремарка. Обыкновенные акции – это не акции какие-то там просто обычные. Это терминология, которая дана наиболее практикуемым акциям. Да? То есть акции бывают привилегированные, ограниченные, но это обыкновенная акция, то есть, собственно говоря, это те акции, которые имитируют корпорации и во что инвестируют львиная доля трейдеров и инвесторов, то есть спекулянтов и инвесторов. И когда он разработал свой список из 15 пунктов, он разделил их на две категории и подходил таким образом к качеству управления и к характеристике непосредственно самого бизнеса. Фишер рекомендовал искать компании, чей управленческий персонал проводил политику прозрачного ведения бизнеса, консервативный учет, доступность и где просматривались перспективы на долгосрочном горизонте, а также руководство компании проявляло разумную готовность к переменам, практиковало превосходный финансовый контроль и качественную кадровую политику. Фишер рекомендовал подходы к инвестициям в компании, ориентированные на рост. Опять-таки, стиль роста. Высокую рентабельность работы корпорации, высокую рентабельность рабочего капитала и приверженность компании различным исследованиям и разработкам. Таким образом, преследовались идеи инвестирования именно в высокие технологии. Также он практиковал поиск вот в этих 15 пунктов. Должна быть организована великолепная организация продаж, услуг и продуктов компании, которые он покупал, и достижение лидирующих позиций в отрасли. И обязательно компания должна иметь свои собственные продукты и услуги. Не заемные у кого-то, не перепродажи, а именно собственная разработка. Фишер был известен глубиной своего исследования компаний, в которые он инвестировал. Он очень серьезно полагался на личные связи. И за это его коллеги назвали он называл такую практику деловой виноградной лозой. Он часто беседовал с частными источниками, но, пожалуйста, не путайте это с инсайдерскими источниками, либо с получением незаконной инсайдерской информации. Это были такие деловые, правильные беседы для того, чтобы создать свое мнение и впечатление о компании, в которые он инвестировал. Поэтому он беседовал с такими лицами, имеющими отношение к интересующей его корпорации, чтобы больше и глубже узнать о ее бизнесе перед тем, как покупать ее акции. Его первая и самая важная книга «Обыкновенные акции и необычная прибыль» была опубликована в 1958 году, и она уделяет самое пристальное внимание этой концепции создания сетей для сбора первичной информации посредством личных, тесных деловых контактов. Какие же цитаты присущи для Фишера? Давайте посмотрим. «Я не хочу много хороших инвестиций. Я хочу несколько, но выдающихся». Знаете, я тут сразу же вспомнил такие же слова, примерно говорил Уоррен Баффет в своем интервью. Вы можете посмотреть ранние мои выпуски, публикации, где я показывал интервью с Уорреном Баффетом, где он рассказывал о диверсификации. Вот посмотрите мой ролик о диверсификации, там он говорит, нужно взять 3
компаний, но выдающихся. И тогда вы очень хорошо зарабатываете. Следующая цитата Фишера. «Я помню свое чувство шока около полдюжины лет назад, когда я прочитал рекомендацию продать акции одной из компаний. Рекомендация не была основана на каких-либо долгосрочных фундаментальных исследованиях этой корпорации. Это был просто совет, базирующийся на соображении, что в следующие 6 месяцев фондам гораздо выгоднее использовать свои средства, инвестируя куда-либо еще». Но действительно, с сегодняшних высот, сегодняшнего времени такой совет звучит достаточно сомнительно, на мой взгляд. Если уж продавать акции компании, то по какой-то причине, но уж не потому, что где-то еще что-то может быть лучше. Я разыскал Фила Фишера после прочтения его книги «Обыкновенные акции и необычная прибыль». Когда я встретил его, я был ошеломлен этим человеком и его идеями. Глубокое понимание и осознание бизнеса корпораций с помощью методов Фила позволяет инвестировать разумно и с высокой степенью ответственности. Так говорил о Фишере Уоррен Баффет. И, наверное, неудивительно, что в своих интервью он как раз-таки отражает его идеи и их проговаривает. Среди пионеров, формирующих мыслителей в инвестиционной школе растущих акций, он, возможно, был последним профессионалом, ставшим свидетелем краха 1929 года, получившего широкую известность. Его карьера охватывает период в 74 года, но была более разносторонней, чем просто подбор акций роста. Он рано стал заниматься венчурным капиталом и частным акционерным капиталом, консультировал руководителей, писал книги и много преподавал. Он оказывал влияние на индустрию инвестиций. В течение десятилетий крупные имена в области инвестирования считали нашего отца ментальным наставником, образцом для подражания и вдохновения. Так говорит Кеннет Фишер, сын Филиппа Фишера. Очередной выдающийся инвестор, зовут его Бенджамин Грэхэм. Кто-то его называет Грэхэм, но в английском языке буква H не произносится, поэтому его часто зовут просто Грэм или Грэм. Родился он в 1884 году в Лондоне и умер в 1976 году. Ключевые позиции, которые он занимал, было Neuberger, Henderson and Loeb. Это была компания Graham Newman Corporation. Бенджамин Грэхэм является автором нескольких книг, которые послужили незаменимым пособием для большинства инвесторов, в том числе и сегодняшнего дня. Такие книги, как «Анализ ценных бумаг» от 1934 года, эта книга была написана совместно с Дэвидом Додом, «Интеллектуальный инвестор» 1949 года публикации, они прославили это имя, но он был не только таким классическим профессором, он был практикующим инвестором, что делает его имя и его самого достаточно уважаемым и очень серьезным инвестором и с высокой репутацией. Хотя Грэхэм родился в Лондоне, жил он в Соединенных Штатах с раннего детства в городе Нью-Йорке. Отец Грэхэма умер, когда ему было всего 9 лет, в результате чего семья Грэхэма оказалась в трудном финансовом положении, а Бенджамин сосредоточился на достижениях в области финансов и ценных бумаг, постепенно взрослея и буквально с подросткового возраста стал ориентироваться именно на эту часть деловой активности. Учился Грэхэм в Колумбийском университете, кстати, после этого он там же стал и преподавать. Окончил его в 1914 году и сразу после выпуска начал работать в компании Neuberger, Henderson and Loeb в качестве просто курьера рядового, да? Но он очень быстро поднял свою репутацию и карьерный рейтинг, и руководство оценило это и назначило в 1920 году партнера в компании. Посмотрите, какой удивительный рост от простого курьера до партнера, то есть
практически совладельца очень серьезной компании. Работая вместе с партнером Джеромом Ньюманом, Грэхэм основал инвестиционное партнерство в 1926 году и начал читать лекции в Колумбийском университете по вопросам финансов. Грэхэм продолжал читать лекции по этим темам до самой своей отставки, то есть практически выхода на пенсию в 1956 году. И хотя корпорация Грэхэма Ньюмана сильно пострадала во время краха фондового рынка в 1929 году, партнерство выжило и смогло компенсировать эти потери. И что очень важно, вот этот вот удар, который был нанесен по этому партнерству, он дал колоссальный опыт. И вот этот опыт Грэхэм начинает применять в дальнейшем. Это был ничем не заменимый жизненный и профессиональный опыт для Грэхэма, который он использовал и стал соавтором книги «Анализ ценных бумаг», опубликованной в 1934 году. С того времени и до выхода из бизнеса в 1956 году корпорация Грэхэма Ньюмана процветала, достигая средней годовой доходности от управления инвестиций 17% годовых. Это очень серьезно, это такой большой длительный период, где такая доходность держалась стабильно на хорошем качественном уровне. Какова же была инвестиционная философия Грэхэма? Стиль инвестирования Грэхэм лучше всего описать в его второй книге «Умный инвестор», которая до сих пор считается одной из основополагающих трудов об инвестировании, в том числе и для современных инвесторов и современных специалистов, работников, так сказать, финансовой отрасли и работы на бирже. Фундаментальная философия Грэхэма заключалась в том, что любые серьезные инвестиции должны прийти к многократно большей стоимости, чем инвестор платит за них изначально. И еще раз хочу подчеркнуть, что посмотрите, великие инвесторы, они делают акцент на том, что если вы покупаете какой-то актив, он должен многократно вырасти, а не просто вырасти там, на 5, на 10, там, на 15, даже на 20%, и потом от этого актива нужно избавляться. То есть он должен многократно превысить свою изначальную стоимость. Определение стоимости потенциальной инвестиции требует тщательного анализа. Или, как сегодня говорят, фундаментальный анализ. Это вот современная терминология. Грэхэм искал компании с сильными балансовыми отчетами, небольшим корпоративным долгом, прибылью выше среднего и значительным денежным потоком. Чтобы описать свои усилия по поиску недооцененных компаний с временно низкими ценами, то есть когда проваливается цена на бирже, на акции и хорошими основами, Грэхэм придумал такую фразу или такой подход – запас прочности. Запас прочности, по его определению, это разница между ценой покупки и внутренней ценностью самой компании. Данная разница и определяет то, что акция является более привлекательной в качестве инвестиционной возможности. Сегодня такие акции называют множественными акциями с низкой стоимостью. Трудно их искать, это знаю по собственному опыту, но можно, такие возможности существуют, и это можно реализовывать. Наряду с мнением Грэхэма о запасе прочности как важнейшем индикаторе потенциала инвестиций для успеха, он также считал, что рыночные оценки бывают часто ошибочны, и что цены на акции всегда будут колебаться, на что нужно обращать внимание. Какие же цитаты свойственны или либо приписываются, либо говорят о нем для Грэхэма? Бенджамин Грэхэм. Достигнуть посредственных инвестиционных результатов легче, чем думает большинство людей. Добиться превосходных результатов сложнее, чем кажется. Большую часть времени акции подвержены иррациональным и чрезмерным колебаниям цен в обоих направлениях, как следствие укоренившейся тенденции большинства людей спекулировать или играть в азартные игры, уступая место надежде, страху и жадности.
Вот посмотрите, ведь такое вот мнение о том, что рынком управляет страх и жадность, не я придумал, и не то, что это совсем недавно какие-то появились люди, которые это придумали. Это было замечено очень-очень давно, и в том числе и Бенджамин Грэхэм это отмечает. Даже разумному инвестору, вероятно, потребуется значительная сила воли, чтобы не следовать за толпой. Хорошие слова, знаете, когда на рынке начинается какая-то там паника, либо какие-то движения, либо наоборот скупки чего-либо. Ну, трудно не поддаться этой панике, а ведь надо выдерживать, надо держаться. Нелепо думать, что широкая публика может когда-либо зарабатывать на рыночных прогнозах. Ох, прогнозы, как меня часто просят сделать прогноз рынка, рассказать о нем, но на прогнозах не заработаешь. Прогнозы это нечто уже производное, либо чье-то мнение частное, либо мнение группы людей. Надо проводить собственные исследования. Редко, когда основатель серьезной инвестиционной дисциплины не обнаруживает, что его работа в довольно короткие сроки затмила своих преемников. Но в течение более 40 лет после выхода в свет книги «Анализ ценных бумаг», которая ошеломила и перевернула мысли инвесторов, трудно представить себе иного возможного кандидата даже на второе место в области анализа ценных бумаг. Так писал Уоррен Баффет о Бенджамине Грэхэме. Следующий инвестор, о котором мне хотелось бы рассказать, это человек выдающийся, и когда даже говоришь слово «следующий инвестор», даже в зале славы великих инвесторов, как-то чувствуешь себя неуютно, потому что все это личности выдающиеся. Просто без восхищения даже трудно о них говорить, потому что они внесли такой гигантский вклад в науку инвестиций, который просто невозможно переоценить. И тем не менее, зовут его Уильям Гросс. Родился он в 1944 году в городе Мидлтаун, штат Ohio. Это вот так, серединочка Соединенных Штатов, то, что сейчас называют ржавый пояс. Занимал ключевые позиции в Тихоокеанской компании взаимного страхования жизни, Тихоокеанская инвестиционная управляющая компания PIMCO, это тоже страховая компания, и Janus Capital Group. Ну, даже следуя уже из названий, понятно, что он занимался работой с облигациями, то есть с бумагами фиксированного дохода, что очень сложно делать, и этим делом занимаются люди с математическим складом ума и, как правило, выдающиеся личности, потому что они формируют портфели при страховых компаниях. А это, вы сами понимаете, надежность и обязательность того, что страховые компании обязательно должны погашать требования по страховым выплатам. Билл Гросс получил степень по психологии в университете Дьюка в 1968 году, прежде чем войти в мир бизнеса. Он получил степень магистра экономики в школе менеджмента Андерсона при Калифорнийском университете в Лос-Анджелесе. И в начале своей карьеры он служил во флоте. А также в этот период времени он увлекся азартными играми, вплоть до того, что стал профессиональным игроком в блэкджек. Блэкджек это такая игра в казино есть, похожая на 21, да, нужно набрать 21 очко. И знаете, что я хочу по этому поводу сказать? Я сам этим делом увлекался, грешен, но никогда не был азартным игроком. Почему? Я уверен, что и Гросс тоже не был азартным игроком по той простой причине, что профессионалы никогда таковыми не становятся. Люди, очень часто аналитики, инвесторы приходят в казино для того, чтобы опробовать рисковые какие-то стратегии, и просчитать риски, очень часто обращаются к статистике казино, чтобы понять, как работает статистика на рисковых операциях и так далее. Это дает колоссальнейший опыт, и после этого, когда приходишь работать на биржу, да, и торговать акциями, там, облигациями, то понимаешь намного больше и лучше. А прибыли, в отличие от казино, здесь более гарантированы, но слово гарантия здесь нельзя применять, скажем так, более вероятностные, скажем так.
потому что слово гарантия не очень хорошее в данном случае, и более прогнозируемые. После завершения программы «Сертифицированный финансовый аналитик» Гросс работал в качестве инвестиционного аналитика в Pacific Mutual Fund в Лос-Анджелесе с 1971 года по 1976 год. И затем до 1978 года он работал помощником вице-президента в области ценных бумаг с фиксированным доходом, то есть наблюдал за страховым портфелем, портфелем инвестиций, которые формируются прежде всего из облигаций различных категорий. Позже Гросс занял пост управляющего директора и директора по инвестициям в Pacific Investment Management Company, PIMCO, я уже об этом говорил, которую он сам и основал. PIMCO сегодня неизменно является одним из ведущих мировых паевых фондов, которые специализируются в основном на облигациях. Гросс был настолько выдающейся личностью, что его называли одним из самых великих, знаете, как говорится, великий среди великих. Его отдельно выделяли. И в 1996 году Гросс был включен в зал славы общества аналитиков бумаг с фиксированным доходом FIASI, так вот сокращенно аббревиатура звучит, и стал первым портфельным управленцем, заслужившим это отличие за вклад в практику анализа облигаций и облигационного инвестиционного портфеля. PIMCO была позже выкуплена компанией Allianz в 2000 году, по-русски Alliance, по-русски Альянс, чтобы для простоты. Хотя фирма продолжала действовать в качестве независимой дочерней компании. Гросс покинул PIMCO в сентябре 2014 года и перешел на работу в Janus Capital Group. Вот такой вот выдающийся человек. Какую же философию он практиковал? Гросс известен своей оперативной готовностью менять направление инвестиций в ответ на изменения поведения рынка. В июле 2005 года Никол Балок из smartmoney.com заметил, что Гросс не приспосабливается к рыночным условиям, он их меняет. Его взгляды на рынок облигаций широко поддерживаются профессиональными инвесторами и общественностью всего мира. Так вот о нем высказываются великие аналитики, его коллеги. Гросс концентрируется на инвестициях, которые способны демонстрировать успех в долгосрочной перспективе на основе их структурного состава в портфеле в течение более длительного периода времени. Это, в общем-то, и понятно. Здесь логично, что при страховых компаниях портфель структурируется и должен обязательно быть предельно долгосрочным. Он определяет прогноз на 3-5 лет, который побуждает инвестора думать о долгосрочной перспективе и игнорировать краткосрочные полеты фантазии. Он был яростным сторонником нейтрализации эмоций, которые всегда мешают при работе на бирже, либо при формировании портфеля. Гросс считает, что эмоции способны убедить любого инвестора или управляющую компанию принять совершенно неправильные решения в иррациональные периоды времени на рынке. Вот какова сила эмоций. Не зря говорят, что эмоции, они управляют биржевыми рынками или рынками капиталов. Вот некоторые цитаты, которые касаются Гросса. Поиск лучшего профессионала или лучшей организации для инвестирования ваших денег – одно из самых важных финансовых решений, которые вы когда-либо принимаете. Знаете, когда читаешь эти цитаты, просто буквально про нас с вами говорится, и, безусловно, нужно их принимать во внимание. Так много встречаешь людей, которые бегут в какие-то жуликоватые пирамиды, в каким-то авантюрным личностям, чтобы им поманили такой бумажкой, что у нас там куча процентов можно заработать, и люди бегут. Но ведь это ваша жизнь, это то, на чем вы будете базироваться в будущем, и поэтому с этим надо считаться. Не зря Гросс говорит, это самое важное решение, или как минимум одно из самых важных решений, которые вы принимаете. Вам действительно нравится конкретная акция? Вложите в нее не более 10% своего портфеля, дайте данной инвестиционной идее поработать и проявить себя. Хорошие инвестиционные идеи
не превратятся в бессмысленное забвение. А вот плохие превратятся, поэтому не торопитесь инвестировать сразу 100% в свой портфель какие-то акции, даже если какие-то активы очень вам кажутся привлекательными. Гений Билла Гросса, прошедшего от игрового стола до высокотехнологичного мира торговли облигациями, это его знание рисков и способность количественно оценить риски. Так говорит о нем Тимоти Миддлтон. Билла часто называют Питером Линчем на рынке облигаций, но исходя из выживаемости и долговечности его методов и размера его активов под управлением, было бы более уместно охарактеризовать Питера Линча как Билла Гросса на фондовых рынках. Так говорит о нем Джек Малви в 1996 году из компании Lehman Brothers. Мы просмотрели несколько великих инвесторов прошлого века. К сожалению, кого-то из них уже нет в живых, кто-то еще жив, но находится в преклонном возрасте. Но все они внесли гигантский вклад в развитие инвестиционной индустрии. Меня на моих лекциях часто спрашивают: Игорь, а какие можно почитать книги, что можно посмотреть о том, чтобы лучше знать инвестиционную индустрию? Ну вот, пожалуйста, вы можете посмотреть, поискать этих авторов и почитать то, что они пишут, потому что то, что они создали, их труды, они, безусловно, очень интересны и очень полезны. Поэтому я рекомендую это делать, да, поэтому это очень, очень важно. Еще на что я хотел сделать акцент, еще раз обратить ваше внимание на тот факт, что все эти люди, все эти великие профессионалы, они были заточены на долгосрочное инвестирование. Никто из них не приходил на рынок на 1-2 дня для того, чтобы чего-то там быстренько взять и тут же, в общем-то, выйти с рынка и создать на этом гигантский результат. Я уже однажды говорил такой подход, что хотите зарабатывать, как зарабатывает Уоррен Баффет, делайте так, как Уоррен Баффет. Будьте терпеливыми и будьте целеустремленными, так, как это делает Уоррен Баффет. Я к чему сейчас это говорю? Потому что люди, которые, в общем-то, у нас открывают сейчас брокерские счета, очень часто смотрят, что да, рынок начинает выкидывать какие-то коленца, выкидывать какие-то фокусы, у них появляется снижение стоимости их вложений, и они тут, причем снижение-то мизерное в рамках регулярной флуктуации, то есть ничего страшного не происходит, это не волатильность, а просто обычная флуктуация. Но уже начинают писать и мне, и писать в нашу компанию, что вот, мои инвестиции вроде как начинают падать, ну что, 0,5%, 0,7%, 1, ну 2 даже процента, это все в рамках флуктуации. И что, вот посмотрите, к примеру, знаменитый фонд, который есть у Уоррена Баффета, это Hathaway, да, Berkshire Hathaway, который, вот взгляните, видите, как в нем действительно есть растущие времена, а есть времена, когда происходит коррекция, но это вовсе не значит, что Уоррен Баффет мгновенно избавляется от своих позиций и тут же фиксирует там либо прибыли, либо убытки и говорит своим инвесторам: все, сейчас надо уйти с рынка. Нет, давайте вспомним просто главные подходы Уоррена Баффета, что он выбирает буквально 3 акции, 3 позиции и их очень долго держит десятилетиями. И я специально привожу цитаты великих инвесторов для того, чтобы вы на них обратили внимание. Ведь они что говорят? Если вы покупаете инвестиции на менее чем на 3 года, то даже не рассматривайте такие подходы. Поэтому те, кто переживает за то, что у него происходит волатильность на их счетах, ну что ж, вам, наверное, просто нужно уйти с таких форм инвестиций, если вы психологически к этому не готовы. Ну и положить деньги на депозит. Да, это будет там, не знаю, там 4% годовых, может быть 5, может быть 6, может где-то вы найдете 7 или 8% годовых. Но у вас будет стабильно, потихонечку прирастать ваши инвестиции. Вот это я хотел бы вам сказать. А если уже вы решились зарабатывать намного больше, да, и пошли в рисковые инвестиции, то в общем-то, цена
нахождение в рисковых инвестициях – это флуктуация. Помните об этом всегда, что не бывает инвестиций без риска, и флуктуация бывает всегда. Смиритесь с этим, подходите к этому нормально, и у вас будет однозначно все хорошо. А сейчас давайте посмотрим фотографию дня, который у нас происходит на сегодняшний день. Давайте коротко проговорим фотографию дня, точнее тут 2 биржевых дней, понедельник, вторник. И у нас сегодня получается 26 марта, 5 часов вечера по американскому восточному времени. И биржа завершила свою сессию сегодняшнюю. И мы, в общем-то, наблюдали после серьезного падения в пятницу, мы наблюдали небольшое, в общем-то, падение здесь еще. И сегодня биржа все-таки оттолкнулась, пошла наверх. Надо очень тщательно анализировать ситуацию, потому что здесь возможны 2 варианта. Либо мы находимся все-таки на 3-й волне очень длинной, либо мы, в общем-то, наоборот находимся на спаде. Будем смотреть. Мы сейчас смотрим дневные графики. Мне, в общем-то, стал интересен более недельный график, где недельные свечи. И они подтверждают то, что вполне мы можем и снижаться. В любом случае, так как мы находимся на таком перепутье, мы приняли хеджирующие стратегии, и мы, в общем-то, вошли в короткие позиции по индексам технологическим NASDAQ и S&P 500, и поэтому, в общем-то, у нас не ожидается, что будет что-то сильно падать. Наоборот, мы, может быть, даже на этом еще и заработаем. Опять-таки, мы стоим на развилке, и у нас была вершина вот недавняя. Будем смотреть, насколько она пройдет, сможем ли мы куда-то дальше двигаться. Ну и если смотреть вот наш следующий график, это у нас одночасовой. По одночасовым графикам мы вроде как еще можем что-то даже заработать. Ну вот вы видите, здесь был у нас пятничный провал, потом у нас, ну, эти вот вершины, это ошибка биржи, поэтому здесь на это не надо обращать внимание. Вот был пятничный провал, потом мы в понедельник вот так вот где-то крутились возле нижней чаши, и сегодня вот немножечко так вот отбились, куда-то вышли, поэтому складывается вот такая картинка. Будем еще смотреть, что будет завтра. И если посмотреть на недельные свечи, то мы на недельных свечах видим, что у нас вполне возможно, да, это только как один из вариантов в образовании первой волны, и вот здесь вот мы можем вполне оказаться на спаде второй волны, почему мы и осторожничаем, но за ней пойдет 3-я волна, и самая длинная, самая мощная, и потом 4-я, и будет 5-я, и как мы уже говорили, скорее всего, что мы входим в долгий-долгий треугольник, я об этом давно говорил, вот, но это будем смотреть, да, по данной ситуации. В любом случае, вот этот вот промежуточная вот 2-я волна, которая вполне возможно будет вести к спаду, мы на ней либо заработаем, либо просто захеджируемся, чтобы не терять свои позиции. Так что здесь у нас, в общем-то, собственно говоря, мы уже начали определенные хеджирующие вещи, и даже если рынок начнет расти, мы в любом случае не будем ничего терять, да, мы немножечко не столько заработаем, сколько надо, если пойдет вверх, ну а если пойдет все-таки вниз, то мы еще и заработаем на этом. То есть вот такая ситуация. Если смотреть на нашего прошлонедельного победителя, это компания Макдональдс, она, в общем-то, успешно продолжает рост. Вот вы видите, что по свечам она стабильно держится в 3-й волне. Будем стараться максимум из этого, что выжить, для того, чтобы на этом что-то заработать. И потом она где-то, в общем-то, скорее всего, что будет откатываться, тогда мы поставим наши стопы, ну, мы уже даже наши стопы сегодняшние выше цен закупки, поэтому в любом случае мы на этой позиции неплохо зарабатываем. Вот такая вот ситуация. Ну и как я обещал, я говорил о том, что хотел немножко сказать по поводу индекса волатильности. Ну, это один из индексов, который показывает облигационный. И вы видите, что он последние 2 дня успешно растет, несмотря на то, что мы говорили буквально в субботу о том, что он упал больше, чем на 10%, и вдруг он вот эти последние 2 дня, понедельник, вторник, этот индекс волатильности стал расти. И меня задали вопрос, а почему бы нам не купить этот индекс и, в общем-то, на этом как-то либо захеджироваться, либо заработать. Ну, я сразу хочу сказать, что да, действительно, это вот он у нас
фьючерсные контракты. На фьючерсы они действительно служат либо для хеджирования, либо для спекуляций. С точки зрения спекуляции это не наша стратегия, поэтому покупать такого рода очень серьезные, волатильные и высокорискованные инструменты — это не наша стратегия, поэтому мы его и не покупаем. А с точки зрения, в общем-то, хеджирования, то мы имеем другие инструменты хеджирования, так как мы работаем с акциями, то есть с корпоративными инструментами, то нам гораздо лучше и эффективнее хеджироваться опционами, чем хеджироваться фьючерсами сразу на весь портфель. Поэтому вот я отвечаю тому человеку, который мне задал этот вопрос, что мы не видим, в общем-то, необходимости использовать этот инструмент. Там, более того, нам больше и интересней работать с корпорациями, ибо они достаточно прогнозируемые, и у нас сейчас приближается сезон отчетов, и по отчетам будем смотреть, как они себя ведут, и так далее, и так далее. А индекс волатильности — это все-таки что-то похожее на казино. Опять-таки, спекулировать на этом — это чистейшая игра в казино. Хеджироваться нам нет смысла, потому что мы хеджируемся опционами на, в общем-то, наши корпорации. Вот то, что я хотел сказать на сегодня. Еще раз повторяю, что у нас сегодня 26 марта и время после закрытия биржи, биржевой сессии. Ну, собственно говоря, вот этим мы пока и завершим. Все остальное в субботу мы подробнее будем говорить. На этом мы завершаем нашу часть номер 2 о великих инвесторах. И я хочу с вами попрощаться. Безусловно, я обратил внимание по статистике просмотров видео, что вот этот раздел, эта рубрика «Великие инвесторы» и «Зал славы великих инвесторов», она привлекает внимание, просмотров достаточно много в сравнении с просмотрами других видео, и поэтому я буду продолжать. У меня еще впереди примерно около 20-25 инвесторов, которых я хотел бы рассмотреть. О них я буду делать разные такие рубрики, и видео делать, и рассказывать о них. Поэтому смотрите, следите. Еще я хочу также вас попросить, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, потому что все это повышает рейтинг в YouTube, и тогда мы поднимаемся, наш канал поднимается в рейтинге выше, и вам будет легче и находить мои видео, и просматривать мои видео, и они будут пользоваться большей популярностью. На этом я хочу с вами попрощаться, сказать вам до свидания. Встретимся мы, наверное, теперь в субботу на очередном обзоре недели, биржевой недели. Да? Поэтому на самом деле у нас все хорошо, все отлично. Желаю всем счастья и всего доброго. До новых встреч!